Друзья, всем привет! Вы на канале Мото Санчо. И сегодня мы с вами отправимся в путешествие по Европе. Карлов мост, Колизей, Лувр, Эйфелева башня и другие достопримечательности останутся в стороне от нашего маршрута, а я приглашаю вас в путешествие по обочинам Европы. Какой-то городок на горизонте. Надеюсь, там есть заправка. Может быть, даже имеет смысл туда завернуть и поискать. А то дорога такая, что на ней заправку вряд ли найдешь вне населенных пунктов. Обалдеть, какой вид фантастический. Горы. А вот и автозаправочная станция. Сейчас погасим красную лампочку. Полным баком-то оно ехать точно будет спокойнее и приятнее. Здесь же на заправке продают персики, орехи по 6 евро, персики по 9 за килограмм. Ну, на мой взгляд, как-то для Испании дороговато. Учитывая, что эти персики прямо здесь и выращивают, могли бы они быть и дешевле. Танюшка тут в уме посчитала и сказала, что в Польше в супермаркете персики стоят в 4 раза дешевле. Вот и прикиньте. А мы проезжаем какую-то крепость на горе. Действительно, в очень интересный уголок Испании заехали. Очень красивые горы и очень интересная дорога. Едем сейчас по Испании, а вовсю вспоминается именно Дагестан. Вот так подумать, ведь Дагестан мог бы быть таким же туристическим краем. Все похоже. Горы, архитектура, кухня даже лучше, наверное. А слева, глядите, какая река. Дорожка очень извилистая, в правых поворотах приходится сбрасывать, иначе страшно. И если посмотрите в зеркала, то увидите, какую мы уже собрали очередь. Я стараюсь по мере возможности, где обгон разрешен, прижимаюсь к обочине и показываю всем своим видом, что я не против, чтобы меня обогнали. Но не все решаются. Тут дорога очень извилистая. А здесь какая-то дамба.
Мимо водохранилища. В таком засушливом регионе пресная вода, конечно, важна. О, и мы прямо на эту дамбу выскакиваем. С той стороны вода, а там пустое ущелье. Только на дне узенький ручеек какой-то остался. Гляньте, какой вид открывается. Наверное, на сотни километров вперед. И у меня почему-то сложилось такое впечатление о Испании, что она похожа на вогнутую чашу. Такая равнина, плоскость, окруженная кольцом гор. Со стороны моря горы, Португалия горы, Франция тоже горы. И вот как только ты через эти горы переваливаешь и спускаешься на дно этой чаши, начинается самая жара. Сейчас едем и уже чувствуем, что температура пошла вверх. Возле моря было прохладнее, и в горах тоже. Кажется, нам сегодня еще предстоит пару сотен километров духовки. Гляньте, какая-то пещера или бункер в горе. Может быть, чей-то погребок для хранения собранных оливок или винограда. Вы не подскажете, а это точно дорога на Францию? А я доеду так до Тулузы? Что-то нас навигатор везет такими дорогами, такими путями. О, солнечные часы. По часам 3:30. А если сравнить с настоящими, сейчас, секунду, 17:10. Значит, либо наши спешат, либо солнечные отстают. А вот мы выходим на какую-то автостраду, которая ведет на Барселону. Но при чем тут Барселона? Мы туда вроде не планировали. Может, на какой-то промежуток пути идем по автостраде, а потом свернем дальше. Сейчас увидим, что сейчас навигатор покажет. Здесь уйдем с трассы А2 на А14, и уже появилось направление на Тулузу. Верным путем идем. Где-нибудь, не доезжая границы Франции, надо будет остановиться на ночлег. Но времени до этого еще пару часов есть. Можно ехать.
романтика путешествий. Переночевали, проснулись, собрались, сложили палатку, сели, поехали. Ехали. Раз заправились, два заправились. Ищем ночлег. И так день за днем. День за днем. На самом деле все, конечно, не настолько узко и не настолько просто. Мы не удержались, заехали в магазин и купили мороженого. Кстати, в Испании мороженое не продается поштучно. Нельзя зайти купить одно мороженое. Обязательно это будет пачка. Или 6, или 3, или 4 штуки. Минимум, что мы видели, 2. Но 2 обычно разного. Поэтому вот на троих у нас 4. Por favor. Por favor. И мне одно. Вкусно. И шоколада много. Прям полегчало. И водички заодно купили. И вот еще одно международное явление. Пока стояли под магазином, наслаждались мороженым, подошел прилично одетый мужчина и очень вежливо на испанском попросил немного денег на еду. Уж не знаю, на еду или нет. Я дал ему 1 евро, он сказал большое спасибо, пошел в магазин. Два события произошло одновременно. Во-первых, у нас засветилась лампа топлива, но это не критично. А во-вторых, у меня села батарея в камере, и мы теряли ценные кадры. Поэтому остановился, батарейку поменяли. Сейчас поедем дальше. Заодно можно пока размяться, сделать небольшую зарядку. Почти 6 сотен сегодня. Когда останавливался, не подрасчитал, и нас коляской стянуло в кювет. Сейчас попытаюсь выехать. Опа! Давай! О, вышли. Какие горы! Обалдеть, гляньте. А вон там холм прямо по курсу чем-то напоминает пирамиду. Ступенчатую пирамиду Майя, например. Интересно, там производили раскопки? Такие спуски классные, что приходится и двигателем тормозить, и тормозами добавлять. Вот, глядите, этот холм ближе. Обычно, когда ближе подъезжаешь,
рассеивается вот это впечатление, а сейчас наоборот только усиливается. Он становится еще больше похож на пирамиду. А впереди как будто бы еще одна. О, классное место остановки. Столики, лавочки, тенек. Очень хорошая дорога. Моя вам рекомендация: Н-230 от французской границы и в сторону центра Испании. Получите удовольствие. Внизу река, а впереди горный хребет. И где-то там, за ним, Франция. Заброшенный дом. Обалдеть. В таком месте. Я бы хотел здесь дачу. Не жить постоянно, но приезжать отдыхать. А вот уже знак заправки. Мы дотянули. Небольшой городок. Station Service Abonnet. Годится. Нам сейчас любая заправка в радость. Ну, почти. Ребята, здесь есть, просто там точно есть. Владелец заправки весьма любопытный персонаж. Мы подъехали, он вышел и давай что-то там по-испански спрашивать. Я говорю: «Perdón, сеньор, но habla español». Да, забыл. Не говорю по-испански. Он говорит: «Как не говоришь? Мы же находимся в Испании. Все должны говорить по-испански». Так, мы, кажется, ехали туда. Заправка такая в стиле сам чиню, сам продаю, сам все обслуживаю. Сложены какие-то старые колонки, бетономешалки, куча инструмента. И внутрь заходишь, там точно такой же бардак. Какие-то дрели, какие-то шурупы. Как будто вот в режиме постоянной стройки. Ну, ладно, бензин заправили и хорошо. Что у нас по маршруту? 223 километра остается до Тулузы. От Тулузы до границы Испании где-то 150. То есть нам сейчас до границы осталось около 70 километров. Остановиться лучше через 50. Вы видели, какой-то зверь лежал на обочине лапами кверху? Кого-то, видно, машиной сбили. Так вот, километров через 50 надо найти ночлег. Я так полагаю, это будут горы. Место должно быть уютным, но при этом безопасным. Чтобы сверху ничего не свалилось и снизу ничего не залило. Вот и поехали искать.
Горы все ближе, все выше нависают над нами. И чем ближе подъезжаем, тем меньше себя ощущаешь. Кажешься букашкой в этом огромном мире. И я всегда, когда вижу такие горы, представляю себе мощь тех процессов, которые эти горы создавали. Вы представляете, как это все должно было вздыбиться, подняться, потом рухнуть и долго еще трястись, устаканиваясь, образовав в конце концов то, что мы сейчас видим. Вау, какой туннель! Определенно мне нравится эта дорога. А внизу водохранилище. Деревушка. Здесь живут люди в тени такой огромной горы. День у них, судя по всему, очень короткий. Пока солнце из-за той горы встанет, уже 11. А в 5 уже заходит за следующую гору. А между ними сиеста. Какие-то пещеры, промытые водой. А там, гляньте, еще одна дамба, только больше. И я так понимаю, все это ущелье образовала река. Какой же был поток воды, который все это вымыл? Нет слов. Обалдеть. Я так понимаю, Испания приберегла вот этот кусочек напоследок, чтобы оставить у нас самые лучшие впечатления, чтобы мы запомнили об Испании именно это. И у нее получилось. Здесь круто. Вот это да. А уровень воды низкий. Судя по всему, поднимается он до начала растительности весной. Вон какие-то переливные сооружения. Здорово. Ну, теперь бы еще найти место для ночлега уютное. Можно бы вот здесь, конечно, стать, но тут все будут ездить туда-сюда.
Здесь ночевать, наверное, будет постоянная движуха. Будут люди приезжать, уезжать. Поехали поищем что-нибудь поспокойнее, какую-нибудь нычку. Вон, смотри, смотри, этот секретный испанский асфальт. Надо набрать в кофр, исследовать и узнать, почему же он такой стойкий. Да, воды очень мало. Отсюда видно, что уровень низкий. Они прям нависают над дорогой. Горы стали ниже. Эль Понт де Суэрт. Едем дальше. Ищем ночлег, пока не нашли. Такое впечатление, что Эль Понт де Суэрт уже ближе к Франции, чем к Испании. Вау, это что? Какой-то собор необычный. Вот эти кафешки на улочках, все сидят, отдыхают, вечер, прогуливаются. И архитектура, видите, изменилась. Появились даже детские площадки. Там в центральной Испании детская площадка – это такое грунтовое поле для зажарки детей. Никаких зонтиков, никаких деревьев, 2 карусели и палящее испанское солнце. А здесь вон какие-то даже тарзанки. А через 21 километр еще какая-то достопримечательность. Мы остановились, потому что увидели на обочине живописную заброшку и не удержались. Решили заглянуть. А заодно посмотреть, может быть, туда можно заехать и переночевать. Нет, здесь не заедем. Пойдем туда, где мотик поставили. Вот здесь можно зайти, но, кажется, нельзя заехать, потому что тут канава, заполненная водой. Оп. А, какая колючая ежевика. Судя по всему, это был фермерский дом. Ну да, мы бы тут с палаткой не стали. Тут ноги можно переломать. Все поросло дикой ежевикой. Она почему-то еще не созрела. На окнах решетки, внутри заросли. Предлагаю ехать дальше на поиски. А солнышко-то уже спряталось. Время поджимает. Поиски хорошей нычки чем-то похожи на поход в казино. Делаешь ставку и едешь.
едешь и ждешь, что же здесь будет. Ну вот я уже вижу, что дорожкой этой никто не пользуется, иначе здесь бы не выросла такая восхитительная колючка. Давайте мы постараемся ее сберечь, возьмем чуть вокруг. За это она, наверное, меня поколет. Но зато проехали. Ну и в самый ответственный момент у меня, естественно, садится батарея. Вторая за сегодняшний день. Вообще какая-то напасть. Все батареи у меня разрядились. Надо все ставить на зарядку, а не хватает для этого ни проводов, ни разъемов. Ну вот, в общих чертах, та колючка, которую я все-таки объехал, она выжила. Полянка, где будет стоять палатка, мотоцикл и мы. Там горы, небо, облака. Красота. Мы поставили палатку, поужинали, и вдруг внезапно навалилась ночь. Я не знаю, как это написать. Заглянул в телефон на 5 минут, и уже кругом темнота кромешная. Я даже забыл, что такая темнота бывает. Мы как-то до этого ночевали у дорог, где фонари на каких-то местах отдыха. А здесь вдалеке только вон светится деревушка. А еще, кажется, где-то над нами, вот за этими деревьями, тоже есть дома. Там лаяли собаки. Жду сейчас, когда зарядится вся электроника, гарнитуры, все батареи для камеры поставил. Но с этой зарядкой какая-то проблема. Она показывает, что все заряжено 100%, но потом вставляешь батарейку в камеру, а она наполовину пустая. Надо, наверное, менять и батареи, и зарядку. Ну и, пожалуй, будем укладываться спать. Завтра снова большой день. За сегодня, кстати, удалось пройти 570 километров, а это почти 6 сотен. Я считаю, для таких красивых горных дорог это более чем достаточно. Завтра въезжаем во Францию, ну и там посмотрим, что и как. На этом на сегодня закончим. Всем спасибо, всем счастливо, пока. А вот и ночь. Затяжные раскаты грома. И по куполу палатки стучит дождь.